Thank you. Вода це життя, свідчить відоме римське прислів'я. Вона потрібна скрізь у побуті, сільському господарстві, промисловості. А чи влаштовує акерманців якість води? Води нету, це неудобно без води взагалі. Ну, водоснабження. ну В моєму районі йде добре вода. Я живу в районі Франкоті Мерізів. У нас йде добре вода. Дороговато платити, звісно, але. Но... так, в общем-то, нормально. Но у вас идет целый день? Да, у нас идет целый день. Ну, может быть, оно по районам, я ж не знаю. Знаешь, вот у меня дети живут на тире, у них практически нет воды. Утром раненько и вечером поздненько. Все. А вот так? А вот все-таки сама водичка, как она по качеству? Ну, не знаю, конечно, для питья пользуемся фильтрами. Нет. Как вы считаете, что мы, жители, можем предпринять в данной ситуации? Ну, я так себе предполагаю, что по большому счету, как обыкновенный обыватель, практически ничего. Это все должно быть на уровне властей, на уровне тех служб, которые этим должны заниматься. А я не из города, я из А у вас нормально сейчас? Подойдет? У нас с водой пока нормально. Какой там устраивает. Дают только утром и вечером. Как да. вы считаете, почему так происходит? Она ну, начальство наш такое. Вы употребляете эту воду э, в пищу или через фильтра пропускаете? Да нет, отстаиваю и все. А на веде, если вы знали, какая это, осадок такой, ножом скоблю. Ножом скоблю. А что это такое, я не знаю. Засадок. Там ржав, чем другой может от трубы. А это какой-то осадок. Воды нету в городе. Честно говоря, я живу в Сулганах, меня устраивает, потому что там вода вообще не выключается. В городе не знаю. Мама живет в городе, выключают. Конечно же не устраивает. А как вот вы оцениваете такую ситуацию в нашем городе? Ну как оцениваю? Власти наши очень хорошие, что могу сказать. А там у них надо спрашивать, куда они деньги девают? Можно сказать да, потому что я живу на Шапской, у нас круглые сутки, вода. Так что, я не знаю, мы сделали насос, так что отлично, у нас все. Ну, скажите, употребляете ли вы эту водичку в пищу или фильтруете? Фильтруем, фильтруем через фильтр. Положено. Нет. Почему? А что тут постоянно нет воды? Постоянно же нет воды. Периодически включат и все. У меня маленький ребенок, мне было бы очень удобно, если бы вода была круглые сутки. А то, что маленький ребенок бывает так, и расходуешь, там не разберешь или постирать не успеешь. Или ребенка там помыть надо. Это маленький ребенок, он не запачкается, может все. Так бы хотела, конечно, чтобы было. Так как в нашем в одном районе на Пирогово есть круглосуточная вода, там очень удобно а так в основном в городе. У нас вода в городе очень дорогая, но это не соответствует цене, потому что она дается всего с 6 утра, то есть с 7 до 10 утра. Потом дается с 12 до 2, и потом дается с 6, 7 утра вечера и до 10 вечера. Но это же абсурд получается. Понимаете, канализация засоряется, вонь такая идет. У нас во дворе, например, вот там тире, да, там находятся вот этот канализационные люки, канализационная вот эта вот как система, да, и во дворе просто вонь стоит. Но это же тоже ответственность какую-то должны они нести. Ну нельзя же так, летом, например, воды не бывает до 10 этажа. Если бы они подавали нам в течение суток, я понимаю. Ну, конечно, нет. Конечно, нет. Что можете сказать об этом? Ну, что? Достаточно что-то делать, раз, воды нет. И у меня вообще вода, это самое там что-то сделали, себе сделали напор хороший, а меня вообще еле-еле течет вода. Плати только за воду, да и все, а толку нет никакого. Сколько живу в этом городе? И сколько? Ну, может, про Советском Союзе, наверное, было постоянно, конечно. Наверное, я уже и не помню. А так от когда? От когда мы живем здесь, ну, 40 лет я здесь живу. Вот когда вот с 90 какого-то года постоянно так. Нет. А что можете об этом сказать? Надо улучшить ее. А как вы считаете, почему так происходит? Потому что это организация.